Показываю я вам лайфхак, как получить на нормальный РП Посейдон стака и машинку до миллиона. Открываем чат и пишем /man, нажимаем Enter и открывается менюшка. Дальше в менюшке выбираем, получается, промокодик. И пишем здесь мой промокод Ascensis. И в принципе нажимаем подтвердить. И получается, введя мой промокод, вы получите 100к и получите машинку до миллиона. Но важно качнуть 3 уровень и сделать скрин, как будете вводить мой промокодик. В общем, вот нажимаем Enter и в принципе все. В принципе что, теперь можно переходить к ролику. И я вам желаю приятного просмотра. Итак, ребята, в общем, я приехал, получается, в автошколу, чтобы получить лицензию на охоту. Потому что, и получается, я сейчас отправлюсь на охоту. Так, лицензия на охоту 25 кусков. Ну ладно, в принципе, ну окей. Так, ладно, короче, я получил лицензию на охоту. Получается, садимся в машинку и едем, получается, на охоту. Все, поехали на охоту. Ехать мне, получается, примерно вот сюда, наверное, где-то вот сюда. Потому что там охотятся, я замечаю, часто на зверей, ну они там часто бывают, да, они бывают часто и под мостом Арзамаса, ну вообще они часто много где бывают, но в основном там, я знаю, они там точно есть. Кстати, есть такая темка еще, Охотник Про, получается вот улучшение персонажа и вот Охотник Про. Итак, ребята, в общем, я вот вижу по карте животных и получается вот кабан это или что у нас, я не вижу, это кабан, опа, кабанчик, так, тейк, опа, тейк, и я еще вижу по карте вон вдалеке, получается и вон там где-то еще. Давайте, наверное, сначала я отправлюсь вот к нему. Он, наверное, ближе все-таки будет. Либо то... Да-да-да. Вот этот будет ближе. Да-да-да. Вот этот будет ближе. А, вот вижу. А почему? А, типа не достаю? Окей, хорошо. Ой, куда? Стоять. Как так? Почему не получилось? А, вон еще вижу животных. Стоять. Опа, все есть. Отлично. Пишем take. Отлично, хорошо. Вон еще одно животное где-то там, я вижу по карте. И вот справа где-то. Давайте, наверное, я пойду к тому, кто справа. Я думаю, не ближе вот это будет. Я по карте уже вижу. А я на самом деле думал, что животные не здесь, а немножко дальше. Такс. А, вот вижу. А почему метка горит, а урон не проходит? Такс, подбегаем. Куда? Стоять. Куда стоять? Не понял. Остановочку делаем. Месье олень. Это же олень хотя бы. Или нет? Тейк. Блин, я оружие заховал случайно. Так, что-то та метка пропала. Она была на карте, а уже пропала. Может быть, то животное куда-то убежало? А не, вон я вижу его. Наверное, я это последнее возьму, потому что... А смысл мне еще охотиться, если получается продавать в день можно только 1 или 2 животных. А с Охотник Про можно больше. Но на Охотника Про нужно накопить. Тут выбор либо купить Охотника Про, либо купить Тайкан. Ух ты, куда? Это тигр. Он мне еще урон наносит, прикиньте, ребята. Остановочку делаем, месье тигр. А то что-то ты, я вижу, разбушевался. Все, в принципе, у меня вот кабан, тигр, олень и як. Хорошо, теперь мне нужно как-то доехать к продаже этих животных, потому что это далековато ехать. А у меня нету машины. А, я перезайду и появлюсь, получается, прям где продавать, потому что автовокзал на 7 уровне находится там, получается, у рынка того. Так, ребята, короче, я перезашел и получается вот здесь слева продавать, получается, животных на рынке. Сколько за каждое животное я не знаю, но сейчас, в принципе, мы и узнаем. Продать на рынке, продать. Плюс... Сколько? Плюс 14 тысяч. А ну можно еще или нет? Нельзя так часто продавать. Почему? Капец. Не, охота прибыльная. Если, конечно, получается, можно было бы продавать побольше, типа, животных. Можно, кстати, купить Охотника Про, я так понял. И там можно по 3 животных в день продавать. Улучшение персонажей, вот, 750 тысяч. Наверное, ребята, все-таки я так подумал, я буду копить деньги на вот этого Охотника Про, потому что потом продавать животных можно будет намного, типа, быстрее, намного больше, и это будет очень хорошо. Итак, ребята, в общем, уже наступил следующий день, и сегодня я снова отправлюсь на охоту, и скажу я вам так, у меня уже 753 тысячи. Эти деньги я заработал, получается, работая развозчиком продуктов и работая на водителе автобуса. Думаю, вам показывать, как я работал на этих работах бессмысленно, потому что я, в принципе, это уже в предыдущих частях, ну, показывал, и вы это все видели.
я думаю, что это уже неинтересно показывать. И в общем, смотрите, у меня сейчас выбор: купить либо Охотника Про, потому что у меня уже хватает, либо поехать и купить Тайкана. Честно говоря, я вот не знаю, что лучше купить. Вот знаете, что скажу? Напишите в комментариях, что бы вы купили. А я пока что не знаю, что я куплю. Я, короче, приехал снова охотиться на животных, получается, потому что это реально прибыльно. Только нужно для начала мне найти животных. А где их найти, я пока что вообще не знаю, потому что они бывают либо в вот этом лесе, либо, допустим, в том, в котором я был в прошлый раз. То есть они спавнятся каждый раз по-разному. И где их найти, я не знаю. Итак, короче, я вот, получается, подъезжаю к этому лесу. Пока что на карте я животных не вижу. У меня такое чувство, что я сегодня вообще животных не найду почему-то. Блин, где они делись все? В прошлый раз их было очень много, а сейчас что-то вообще ни одного животного. Что мне делать, я вообще не знаю. На карте пока что я их не вижу. Да, на карте их нету. Блин, а где они? Блин, животные, вы где? Животных пока что я здесь не наблюдаю, ладно. Есть еще одно место, где они, в принципе, могут быть. Это, короче, под мостом, получается, Арзамаса и Южного. Они там тоже часто бывают. Так, получается, нужно ехать вот налево. Сейчас, поедем налево. Короче, смотрите, вот тут они спавнятся под этим мостом. Но дело в том, что меня могут посадить за ЕПП, потому что на этой тачке нельзя ЕППшить. Ладно, по-бырому прочекаем. Опа, вижу. Так, пожалуйста, админы меня не садите. Админы, не садите меня, окей? За ЕПП. Я вас прошу. Почему зеленым горит, а урон не проходит? Снова. Это опять повторяется. И как его убить, я не понимаю. Опа. А, все, понял, ладно. Понял, принял, обработал. Такс. Опа, все, плюс трофей тигр. Такс. Мой братан тигр. 24/7 тигр. И я вижу еще одного животного. Вот. Это, наверное, это як, наверное, да? Куда ты бежишь? Куда? Не понял. Стоять. А ну на месте стоять. Куда стоять? Да стой. Я тебе ничего не сделаю, наверное. Так, да стой ты уже. Опа, слава богу, все. Опа, хорошо. Так, подбегаем. Тейк у меня уже написано. А у меня место вообще есть в инвентаре, интересно? Еще. У меня кабан, тигр, получается, як и як. Все, у меня, в принципе, место закончилось. Короче, в принципе, плюс 2 животных хватит. Нужно поехать продать, потому что у меня уже нету места. И, наверное, я так подумал, что я, наверное, реально куплю Охотника Про и буду каждый день по 3 животных продавать, получается. Итак, в общем, я, короче, вот, получается, подъезжаю. А, вот, немножко не заметил. Вот, получается, рынок. Сейчас на нем продам, наверное, я для начала не яка, а тигра, потому что я думаю, что он самый дорогой. А, да, ребята, тигр самый дорогой, плюс 14 тысяч. Так, у меня остался кабан и осталось 2 яка. Но яки, я думаю, 1000 по 5, а кабан 1007, что-то такое. В общем, ладно, я покупаю Охотника Про, пусть у меня будет, в принципе, улучшение персонажа. И вот Охотник Про, покупаем, купить. Так, не 3, а 5, ребята, 5 штук, это вообще круто. Покупаем, все, вообще изи. Короче, продаем кабана, продать на рынке. Сколько он? А я не увидел, сколько кабан, блин. Ладно. Ну, яки, в принципе, фигню стоят. 1005. Ну 6. Ну, почти угадал. Продать на рынке. Все. Получается, я могу еще 2 животных продать. Но это, в принципе, возможно. Возможно, и поеду сейчас еще найду 2 животных и, в принципе, их продам. Уже 30к. То есть, нужно тигров искать, в принципе, и так далее. Но, наверное, я это уже попозже сделаю, но сегодня уже сделаю. В принципе, вот, ребята, сегодня я поохотился. На самом деле, я вам тоже советую идти охотиться, потому что, смотрите, короче, около 70-80 тысяч вы сможете заработать только на продаже животных. То есть у вас уже будет каждый день стабильный заработок по 70-80к чисто на охоте на животных. И нужно охотиться только на тигров. В принципе, вот, да. Так что, ребята, охотитесь на тигров. Теперь я буду охотиться, в принципе, и работать. И хочу теперь купить себе тайканчика. В принципе, у меня на этом все. Спасибо вам за просмотр. На связи был я, Асенсис, и всем до новых встреч.